Здравствуйте. Привет. Привет. Меня зовут Владимир, я из города Керч, Крым. Меня зовут Степан Андреевич, из города Белый. Меня зовут Степан Андреевич, из города от какого города? Города героя Белгород. Города героя Города героя еще раз не слышу. Много ли городов героев? Много Керчь. ли городов героев? Керч. Одесса. Ну, Москва. Одесса. Ладно. Белгород. А так а вы с какого? Белгород. Белгород. А, вы с Белгорода? Белгород, да? Конечно, а, вы с Белгорода. Конечно, что? конечно, конечно. Понятненько, понятненько. А вас Владимир зовут, правильно? А вы вас Владимир зовут, правильно? Прям... Да, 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 меня Владимир зовут, да. Вы родились в Керчи, Володя? Вы родились в Керчи, Володя? Да. Как у вас там? В четвертом поколении. Как у вас там? В четвертом поколении. Да нормально все. В четвертом поколении. Нюансы есть. В четвертом поколении. Керчанин? Керчанин? Да. А наушников у вас нет? А наушников у вас нет? Потому что а я себя нет, слышу. Нет, у меня наушников, я как бы так, до этого все было нормально. Нет, я же не говорю, что не нормально. Я, а я это вас не слышу, говорю, что хорошо. нормально. Я вас И слышу, том, что я себя слышу. И, да, я себя слышу. У -у -у. Не, наушников у меня нету. Дело в том, что мои наушники, они что-то почему-то вот в рулетке, они у меня не работают. У да, меня так наушники что-то не, что не да, работают. Ну, блин, вот такие беспроводные, вот что-то я их подключал, они не работают. Радио по ним слушают, по Ютуб, а по рулетка не работает. А у нас шумно тут знаете ли. А у нас шумно, шумно тут знаете ли, Володя. Шумно. Да я знаю, что у вас шумно. Да. С Щебекина ваше там уже, наверное, все расхерачили. Ну, как бы сказать. Ну, в общем, нелегко, да. Признаюсь честно, нелегко. Признаюсь честно, нелегко. Ну, а что с этим всем делать? Тему... А что с этим всем делать? Да. Вот ваше мнение какое? Любой вариант плохой. Любой вариант плохой. Да никакого любого варианта. Дело в том, что я считаю, что надо более активнее Российской Федерации начинать это все дело решать. Потому ну то что есть ядерным оружием. Ну, оружие. ну, ну если надо будет, то ядерным оружием. По Керчи. Ну, по Керчи. Или по Белгороду. А какой по... Или по Белгороду. Почему по Ну а куда? Ну а куда? Ну откуда к нам стреляют, туда и стрелять. Так вы же понимаете, что расстояние так здесь не больше, Скажем, от меня до Харькова, скажем, меньше 80 километров. 80 километров. Ну, я знаю. Я, я постоянно при Украине, когда я ездил в Россию, я постоянно ездил через Белгород. А, вы сюда. не наш, вы трофейный. А, да. да, вы не наш, вы трофейный. Какой трофейный? Ну, вы же говорите при Украине. Ну, вы же говорите, при Украине ездили. Ну, я в Крым-то был в России, когда-то был. Вы когда-то были гражданином Украины, правильно? Когда-то был, да. Понятно, я же говорю трофейного. Понятно, я же говорю трофейного, не Я отношусь с большим сомнением. Вы относитесь к таким сомнениям, да? Ну, таким, как вы, да. Ну, таким, как вы, да. Ну, что-то мне кажется, вы крупно ошибаетесь. Все может быть. Вы может быть. предавший единожды предаст и дважды. Подождите, подождите, да ну вы что-то ошибаетесь. Я на Украине жил по виду на жительство, я гражданин России всю жизнь был. Так вы же сказали, что вы кричали в четвертом поколении. Правильно, и что? А что? Вы хотите сказать, что у нас что здесь не было по виду на жительство, мы не жили, или что? Всю жизнь, что, четы четыре поколения. поколения? Четы четы четыре поколения? А сколько четыре поколения? Я вот до этого времени жил по виду на жизнь. Но родились в каком году? Но родились в каком году? В 70-м. Вы не нервничаете? я же не про не Я, же живу, не я вообще не нервничаю. Вы что-то, блин, такие, блин, вы что-то, блин, мне кажется, вы похватали каких-то верхушек непонятно Нет, о Нет, я вы просто... Вы знаете, сколько здесь россиян по виду не на жизнь пожили? Вы меня перебиваете, пожалуйста. А вы вот если вы ерунду горойте, ну я так и имею право вас перебивать. Да а знаете, Если вы там... как у Яしょ... к... вы... Да, я был, там... вы были гражданином Украины. Ну, ну, я... был родились в Украинской СССР. Нет, я родился в Советском Союзе. В Украинской СССР родились. В Украинской год... ссо... родились. Ссо... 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 Да, в 1988 году я уехал служить в армию. Остался в армии. В 1994 году А где, вернулся куда, сюда. Вы в да куда, куда вы уехали служить в армию? куда вы уехали служить в армию? Да вы как х**ный лоу, х**ный допрос делать. Не, как прокурор, не путайте. <laughs> не, как прокурор, не путайте. Как прокурор, и такой вы нахер прокурор. Ну нет, я военный Я служил я под Владивостоком Владивосток. в Уссурийске. Где? Я вам могу сказать. Где? Под Владивостоком город есть такой в Уссурийск. Ну, вы из Крыма уехали в Уссурийск, Но потом из Крыма э, в Уссурийск, вернулись, в вернулись в Крым. Нет, я там служил, потом там остался служить далее. И в 94-м году приехал и мне говорят, ты не гражданин говорит, Украины, ты гражданин России. А. Я жил по виду на жизнь. С 1994 года. С 1994 года. Да, с 1994 -го года. Да, -го года. Да. Ну, понимаете же, я же еще раз говорю. Ну, понимаете же, это я еще раз говорю. По образованию. Да. Военные, да. Юрист. да. Вы, да, можете я вы, можете, можете какому -нибудь какому -нибудь... Украинцу, вы, можете я вы можете какого-нибудь украинца или какого-нибудь какого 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 рассказывать как басню. Как да, да, мне да, рассказывать да, басню, да, что да, вы с 94 года жили по виду на жительство, не надо. Да без смысла. Ну что вы рассказываете? Расскажите ну, да. да. мне свой <связано> российский ну, паспорт. Расскажите мне свой российский паспорт образца <связано> 1994 года. Какого? Ну вы сказали 1994. У, меня нету ну, не сказали, нету, у, меня нету, у, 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 у меня был советский паспорт гражданина российского, у вас не было российского союза. Паспорта. У вас не было российского паспорта. У меня... Вам Украина Это дала вид на паспорт. жительство как гражданину Советского союза, как союза, да? Советского Существу, Существу, да? И... Ну зачем вы мне чешете? Советский паспорт. Ты выкручиваешься, как щенок, ты предал э, сначала их, а теперь передаешь. мне их. Зачем, час, Зачем, чем Зачем ты выкручиваешься? Зачем ты выкручиваешься? Не надо меня учить. Вот вы Я таких, как ты, на завтрак жил. Попал бы да? ты да? мне в руки, ты бы меня на яме сидел. А потом бы в первых краях дошел бы на что же городу. Да да. Mm -hmm. да. вы ошибаетесь, не mm -hmm. очень крупно, блин. Да, конечно, конечно. Вот мы с тобой вместе, Оп, да. Мы, мы, начинают, сами, пошли, мы с тобой вместе разобрались. Я что здесь? такое исторический смешок? Что такое исторический смешок? Я ж да, тобой блин, смешок. же тобой Я тобой веду, Я же в не обвиняю. Не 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 Пока да. Так вот, матч, матча. Сколько извините, тебе 94 сначала, а Потом, году? В 1994 году, было, лет. А? В 1994 году сколько тебе лет? В 1994 году сколько тебе 24, лет было? 24 года. 24, 24 года ты СУР срочно года послужил, пару лет, свой... срочно да? послужил пару лет, да? Я, ну да, кроме срочно еще кое-что послужил, да. Ага. А уезжал а? из Крыма? А, уезжал из Крыма. Жить? С каком, году? Нет, каком нет. году? нет, Уезжала Нет, уезжал я чуть-чуть с другого. Что ты мне чешешь? Что-то ты мне украинский? Может, ты шпион украинский? Может, с тобой стоит посерьезнее заняться? Может, тобой стоит посерьезнее заняться? Давайте, займитесь посерьезней. Поймем. Сейчас, Давай, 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 займись посерьезней. Давай, займись. Займись. Займись посерьезней. Год рождения. Займись, займись, займись. займись посерьезнее. Володенька, Володенька. Так, я слушаю, Володенька, Володенька. Ну, Владимир меня зовут, да. Займись посерьезнее. Да. Чего ж ты? Да. Займись посерьезнее. Так я спрашиваю, фамилия моя. Так у я спрашиваю, фамилия моя. Спрашиваешь, будешь, знать будешь спрашивать у кого? Володенька. Ты начинаешь А что ты? Ну, займись посерьезнее. Что ты, блин? Займись, я тебе должен предупредить. Займись посерьезнее. Да ты предупреждать будешь, знаешь, кого? Володенька. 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 Да. Нет, да. да и что ты? Ну приди ко мне, давай сюда. Обязательно, Володенька. Блин, чепуша. Да, ну, я на экологи Что же я буду к тебе приди, ездить? Чепушь. Он уже ну, чистый, чистый, да, чистый. Приди да. Приди, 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 да. Приди, а да, приди, Адресочек да, скажешь, да, Володенька? Володя? Да. Адресочек скажешь, Володенька? Да. Или засышь? Ты мне скажи свой. Я. засышь? Или Я? Засыш. я буду еще что-то рассказывать. А то, что ты сейчас говоришь, называется дискредитация вооруженных сил. Это уже статья. Каких хрек? Я про хатун У тебя видно, что за чело хрек на процентовые. Дискредитация российской... А, а вот это уже разжигание междунациональной оружия. Да. Ну так вот приди и накажи. Володенька, обязательно приди. Приди и накажи. Ты зря так, Володенька. зря так, Взря, так. Нет, Володенька, это понимаешь, у тебя твое. Кто я зубами твои зубами. Ху, Ты же мне а? все расскажешь. Ты же мне все расскажешь. Я тебе? Конечно. Я тебе? Конечно. Все да примут Ты же мне сказал? Молодец, я рад. И что ты сказал? И что ты мне сказал? Володенька? Что ты мне сказал? Говори Данные Говори Данные